Училка опять нам контрошу дает. Никто из нормисов писать не дает. Пикни вообще тетрадь джигадрыга. И почерк непонятный. Но вдруг я увидела: Галя, дай мне списать ПЖ. Но ты же дописала уже. Или мы с тобой не лпы? Нет, Варя, решай сама. Ну, Галя, ну дай мне списать ПЖ. А я тебе куплю пирожок. Сладкий-присладкий. Ну ладно, списывай.